лучами яркими меня мани, туда, где среди гор река бежит, где лес дремучий тайны охраняет. Вместе с друзьями мы нигде не пропадем, и с радостью мы приключений ждем, бед не боимся, вперед мы идем. Мишки-братишки снова вместе. Сонная ловушка. И этот гнилой. Как же есть хочется. Это же мистер Пит. Ух ты, очень неплохо. Идеальное место для нас. Поставим его прямо здесь. Мистер Пит, ты что тут делаешь? Что-то замышляешь? Гадости готовишь? А я не скажу. Эй, а ну вернись! Он что-то задумал, я выясню, что именно. Мистер Пит! А ну стой! Попался! А ну стой! Сначала бегать нужно! Получай, любопытный медведь! Пока! Куда он делся? Кажется, я его упустил. А? Он уходит? Вот же он! Наконец-то я избавился от Брэмбла. Можно начинать первую фазу. Это величайший план моего хозяина. Теперь мы обязательно поймаем зверей. Надеюсь, нам никто не помешает. О, надо рассказать Бриару. Поверил. Ну же, Бриар, нужно что-то делать. Слушай, Брэмбл, а мистер Пит сказал, что это за великий план? А он не говорил, где все будет происходить? Ну, не совсем, я подслушал и сразу же к вам побежал. Странно все это. Заповедник большой. Мы про план ничего не знаем. Слишком много неизвестных. Остается одно. Нужно спионить за Вектором, чтобы успеть его остановить. Ректор, мы тебя остановим! Остановите? Желаю удачи! Ректор! Ректор! Идеальное место! Как я устал! Смотрите, он совсем рядом. Попался? Что ты делаешь? Надеялся сбежать от нас, да? Что это значит? Эй, это же у него пушка, да? Хватайте его! Тише, спокойно. Это телескоп. Но мы за ним будем следить. Посмотрим, что он сделает. А-а-а.
Мы следим за ним 2 дня, и Вектор ничего плохого не сделал. Днем он рыбачит, а ночью смотрит свой телескоп. Может, он сюда в отпуск приехал? Это очень странно. Брамбл, проснись. Ты точно про какой-то план слышал? Брат, я, конечно же, слышал. Ладно, я тебе верю. Наблюдай. Хозяин, я почти все закончил. Молодец. Начинаем. Засыпайте, спите крепко, спите крепко, мишки непоседы. Засыпайте, спите крепко, спи и ты, мистер Вик, спите все. Что ж, пора начинать. Король Тики, я принесу тебе воду, а потом приготовлю завтрак. А? Что это такое? О, плохо дело. Бабу, где там мой завтрак? Бабу. Вектор, он ушел. Надо спешить, кажется, я что-то слышал. Что это такое? Герберт, Герберт, что случилось? Герберт. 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 Вы в порядке? Герберт. Вы что-то припозднились. Нам осталось избавиться только от вас. Да. Мы хорошо поработали. Вам отсюда не выбраться. Вы обидели наших друзей. Я вас проучу. Вот как, ладно. Давай, попробуй, а? Брэмбл, а ну вернись. Брэмбл. Спать хочется. Брэмбл! Стой, Брэмбл, стой, нет! Куда ты? Не двигайся, я сейчас. Замри, Вик. Поймать вас было легче легкого. Скажи им, хозяин. Мистер Пит обманул Брэмбла. После этого вы так усердно следили за мной, а мистер Пит установил... Да. Сонные ловушки по всему вашему лесу. Мне почти вас жаль, глупцы. А сейчас... Мой самый главный приз. Тут есть ловушка? Нет, смело наступай. Вперед, вперед. Теперь влево, вправо, снова вперед. О, как же ты, наверное, устал стоять. Отдохни немного, ты так напряжен. Подними ногу, это поможет. Подними ногу. Вик, не верь, он врет. Мистер Пит? Да. Я лечу по кругу. Скоро ты уснешь, Мишка. Ой. Вик, нет, держись. Отпусти лапу! Ни за что! Что ж, с этим мы справились.
А? Прекрати, это не смешно. Это смешно. Вот и нет. Смешно. И не думай. А ты неплох. Спасибо. Брэмбл, Брэмбл, проснись. Брэмбл, нам надо всех спасать, просыпайся. В лесу как-то очень тихо. Да. Нужно быть начеку. Неизвестно, что Рекс в следующий раз устроит. Мистер Пит, не промахнись на этот раз. Я так больше не могу. Где ты спрятал остальные ловушки? Я все найду. Идемте сюда. Не волнуйтесь, я их найду. Ладно, только не ошибись. Этот ласковый бриз, солнце луч золотой. Я без них теперь не представляю жизнь. Где бы я ни гулял, они будут со мной. Лес, река, моря и горы — это мой дом. День за днем и год за годом, в дождь, грозу и непогоду нашу дружбу мы храним. Жизнь — большое приключение, много разных увлечений ждет, так скорее вперед. Этот ласковый бриз, солнце луч золотой, я без них теперь не представляю жизнь. Где бы я ни гулял, они будут со мной. Лес, река, моря и горы — это мой дом. Лес, река, моря и горы — это мой дом.